24 августа средневзвешенный курс таджикского сомони к доллару США составил 10,25 сомони за 1 доллар. Курс сомони к рублю составил 0,16 сомони за 1 рубль. Курс сомони к евро составил 10,23 сомони за 1 евро. Средние курсы продажи наличной иностранной валюты в кредитных организациях Таджикистана составляет 1 доллар США от 10,10 до 10,20 сомони. 1 евро от 10,10 до 10,19 сомони, 1 российский рубль от 0,1670 до 0,1695 сомони. Мировые цены на нефть в среду утром снижаются после роста почти на 4% днем ранее, что было вызвано ожиданиями по уменьшениям добычи странами ОПЕК+. Рынки также ждут статистику по недельным запасам в США. Цена на нефть марки Brent составляет $99,77 за баррель, марки ВТИ $93,44. Стоимость золота в среду утром находится чуть ниже отметки в $1760 за тройскую унцию. Трейдеры продолжают ожидать сигнала от Федеральной резервной системы США. Задолженность Национального банка Таджикистана перед Исламским банком развития в первой половине этого года сократилась в 2 раза – с 800 тысяч на 1 января текущего года до $400 тысяч на 1 июля. Об этом сообщает Министерство финансов Республики Таджикистан. Кроме того, НБТ за этот период вернул остаток кредита в размере $1,8 миллионов Международному валютному фонду, который был привлечен ранее для сохранения платежного баланса. Между тем, по данным Минфина, общий объем внешнего долга Таджикистана на 1 июля этого года составил $3,254 400 тысяч. В структуре внешнего долга страны, кроме задолженности НБТ перед ИБР в размере $400 тысяч, находятся долги предприятий и организаций на общую сумму $144 миллиона, которые были привлечены под гарантии государства. Однако 95,6% внешнего долга республики приходится на непосредственно государственный долг, который был привлечен для выполнения услуг правительства страны. По данным Минфина, общий объем внешнего долга Таджикистана в течение первого полугодия этого года сократился на $45 миллионов. Доходы частных операторов связи в Таджикистане в январе-июле текущего года составили свыше 1,6 миллиардов сомони. Об этом сообщает служба связи при правительстве Республики Таджикистан. Отмечается, что по сравнению с аналогичным периодом прошлого года доходы выросли почти на 16%. Это 218 миллионов сомони. Доходы национального оператора связи Таджик-Телеком, ГУП Почты и Таджик и структурных подразделений службы связи за 7 месяцев этого года выросли на 4,9%, составив 97,7 миллионов сомони. Удельный вес частных операторов на рынке связи республики за этот период составил 94,3%. Количество пользователей интернета на начало текущего года составило около 3,5 миллиона абонентов, а абонентов мобильной связи свыше 6,4 миллионов, из которых 5,5 миллионов считаются активными абонентами. Монопольное положение на рынке мобильной связи занимают ЗАО «Индиго Таджикистан», ЗАО «ТТ Мобайл», ЗАО «Вавилон Мобайл» и ООО «Таком». Президент Таджикистана во время своего обращения к парламенту в декабре прошлого года в очередной раз выступил с критикой злоупотребления со стороны населения мобильными телефонами. В тексте послания говорилось, что за последние 10 лет на пользование мобильной связью население страны потратило 30 миллиардов сомони. Это же почти $3 миллиарда, сказал он. Это не маленькая сумма. За эту сумму мы могли бы достроить Рагунскую ГЭС. Президент также отметил, что население страны ежегодно платит 3 миллиарда сомони мобильным операторам, 90% из которых принадлежат иностранным компаниям. Цена на хлопок, один из стратегических товаров Таджикистана, выросла на мировом рынке на 30%. Эксперты говорят, что сейчас этот показатель является рекордным как минимум за последние 10 лет. Информационное агентство Bloomberg писало, что из-за аномальной жары был уничтожен урожай самого дешевого из распространенных растительных волокон хлопка. Из-за небывалой жары урожайность в основных странах-производителях – это Индия, Китай и США – упала в среднем на 30%. В Бразилии 200 тысяч тонн уже собранного хлопка испортилось из-за засухи. Прямо сейчас на мировой рынок хлопка по объемам откатился на уровень 2010 года.
Хлопок является одним из основных экспортных товаров Таджикистана, но его посевы в последние годы сократились. Согласно официальной статистике, в этом году в стране было засеяно более 181 тысячи гектара хлопчатника, что на 4,5 тысячи гектара меньше запланированного.